Скачет сито по полям, а корыто по лугам. За лопатую метла вдоль по улице пошла. Топоры-то, топоры, так и сыплются с горы. Испугалась я коза, растопырила глаза. Что такое? Почему? Ничего я не пойму. Но как черная железная нога побежала, поскакала кочерга. И помчались я по улице ножи. Эй, держи, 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 держи. И кастрюля на бегу закричала утюгу. Я бегу, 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 удержаться не могу. Вот и чайник за кофейником бежит, тараторит, тараторит, дребезжит. Утюги бегут, покрякивают, через лужи перескакивают. А за ними плются. Дынь-ля-ля, дынь-ля-ля. Вдоль по улице несутся. Дынь-ля-ля, дынь-ля-ля. На стаканы натыкаются, и стаканы разбиваются. И бежит, бренчит, стучит сковорода. Вы куда, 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 куда? А за нею вилки, рюмки да бутылки, чашки да ложки скачут по дорожке. Из окошка вывалился стол и пошел, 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 пошел. А на нем, как на лошади верхом, самоварище сидит и товарищам кричит. Уходите, бегите, спасайтесь! И в железную трубу, бу-бу-бу, бу-бу-бу! А за ними вдоль забора скачет бабушка Федора. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, воротитесь домой! Но ответила корыто. На Федору я сердита. И сказала кочерга. Я Федоре не слуга. А фарфоровые блюдца над Федорой смеются. Никогда мы, никогда не воротимся сюда. Тут Федорины коты расфуфырили хвосты. Побежали во всю прыть, чтоб посуду воротить. Эй вы, глупые тарелки, что вы скачете, как белки? Вам ли бегать за воротами с воробьями желторотыми? Вы в канаву упадете, вы утонете в болоте. Не ходите, погодите, воротитесь домой. Но тарелки вьются-вьются, но Федоре не даются. Лучше в поле пропадем, а к Федоре не пойдем. Мимо курица бежала и посуду увидала. Куда, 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 откуда и куда? И ответила посуда. Было нам у бабы худо. Не любила нас она, пила, пила нас она. Запылила, закоптила, загубила нас она. Кабако, кабако, жить вам было нелегко. Да, промолвил медный таз. Погляди-ка ты на нас, мы поломаны, побиты, мы помоями облиты. Загляни-ка ты в кадушку и увидишь там... Загляни-ка ты в ушах, тараканы там кишат. От того-то мы от бабы убежали, как от жабы. И гуляем по полям, по болотам, по лугам, а к грязи за мараке не воротимся. И они побежали лесочком, поскакали по пням и по кочкам. А бедная баба одна, и плачет она. Села бы баба за стол, да стол за ворота ушел. Сварила бы баба щи. Да кастрюли иди поищи. И чашки ушли, и стаканы. Остались одни тараканы. А посуда вперед и вперед, по полям, по болотам идет. И чайник шепнул утюгу. Я больше идти не
увидала корыто. Увы, я разбита, разбита. Но блюдо сказала: гляди, а кто это там позади? И видят, за ними из темного бора идет, ковыляет Федора. Но чудо случилось с ней, стала Федора добрей. Тихо за ними идет и тихую песню поет. Между нами тает лед, стеклянный стеклянный лед. Мы прожарки в дождь, и сегодня мы только вновь. Ой, вы бедные сиротки мои, утюги и сковородки мои, вы подите-ка немытые домой, я водою вас умою ключевой. Я почищу вас песочком, окачу вас кипяточком, и вы будете опять словно солнышко сиять. А поганых тараканов я повыведу, русаков и пауков я повымету. И сказала скалка: мне Федору жалко. И сказала чашка: ах, она бедняжка. И сказали блюдца: не лучше бы вернуться. И сказали утюги: мы Федоре не враги. Уж не буду, уж не буду я посуду обижать. Буду, буду я посуду и любить, и уважать. Засмеялись, а кастрюли, самовары подвинули. Ну, Федора, как же вы, рады мы тебя простить. Вновь на белой табуреточке, да на вышитой салфеточке, самовар стоит, словно жар горит. И пыхтит, и на бабу поглядывает. Я Федорушку прощаю, сладким чаем угощаю. Кушай, кушай!